Народ, привет! Я только что проснулась, только приняла душ, выхожу из душа, слышу какой-то шум. Там уже Рома работает, понимаете? Его работоспособности можно позавидовать. В 8 часов утра он уже с какой-то машиной там траву косит у нас во дворе. Это невероятный человек просто. Так, последние рекомендации от Ромы я получила. Как мне лучше быть в этой ситуации? В общем, еду я сейчас делать косички. Вытащила расческу уже из своей сумки, потому что она мне в ближайшие 3 месяца не понадобится. Вот, честно говоря, не знаю, что я буду сегодня снимать, потому что, ну, она мне сказала, что мы начнем в 10 и закончим где-то в 15:30, поэтому, как бы, что снимать-то, как косички делает или что. Поснимаю потом реакцию детей на свою прическу. Я предупредила их, что мама сегодня поменяется немножко, знаете, на всякий случай, а то вдруг они меня не узнают. Ну, посмотрим вообще. Ладно, поехали делать косички. Смотрите, уже половина косичек заплетена. Но потом это, конечно, отрежут здесь все, что у меня накопилось там, да, кусочки эти. А вот это, получается, останется. Короче, длина будет такая же, как мои волосы примерно. Ну, почти закончили. Оп, осталось там подрубить кончик, и все, буду я теперь с косичками вот с такими. Pardon? Vous parlez avec qui? Avec la caméra. Attention. Они в магазине себе игру нашли. Пока картошку сейчас чищу, мою, быстренько вам расскажу. В общем, провела я в салоне практически, подождите, я приехала к 11, не, вернее, я приехала к 10, но она не смогла начать в 10, то есть мы с 11 до 5 вечера плелись, вот так вот. Это достаточно долго, но мы прерывались намного, потому что, если честно, мы просто очень много разговаривали, потому что сейчас же там предвыборные дебаты, там каждый свое высказывал, кто что думает по этому поводу. Что ты там шумишь? Ну, в общем, я результатом абсолютно довольна. Это все должно продержаться, по идее, до конца лета, чтобы уже не мыть голову каждый день. Вот, это раз. Второе, это то, что она мне добавила все-таки хороший материал, потому что я помню, когда я в России ходила заплетенная, то, в принципе, это у меня первая ночь, она была бессонная, потому что заплетали так тяжело, как бы, да, что первую ночь ты вообще просто не спишь. И потом волосы настолько они были тяжелые, что просто вот невозможно, да, до такой степени. Сыну, ну прекрати шуметь. Начала говорить, короче, меня Тео отвлек. Честно говоря, не помню, на чем остановилась. То, что в России волосы, которые я делала, они были очень тяжелые. Первые сутки вообще просто невыносимо. Ну и потом, когда ты их носишь, ты все-таки чувствуешь там килограмм какой-то на весу. Здесь вообще просто волосы настолько легкие, что, ну, в общем, я не жалею о том, что я сделала. Теперь можно будет купаться в бассейне и не мыть потом волосы. Вот. По цене я заплатила 200 евро. Это, я считаю, дорого. Но вообще она как бы целый день работала, так что нормально. И еще, знаете, я как бы с тех пор, как я живу во Франции, если вы заметили, у меня в друзьях всего лишь один, у нас есть всего лишь один друг другого цвета кожи. Вот, и я всегда как бы слышу, потому что французы, они не только националисты, они еще и жуткие расисты. Вот, короче, я очень слышу много плохого об этих людях, но я еще раз для себя убедилась, что это просто превосходные люди со своей культурой. Это были люди из Камерун, девчонки просто, какие девчонки, ей уже лет-то сколько, понимаете, а выглядит она лучше, чем любая русская или француженка. Так что вот так, ладно, привыкаю я к своим волосам и готовлю, и еще и бардак надо убрать, потому что я сегодня утром как уехала, а с тех пор меня и не было видно. Сказка детям на ночь про страшную бабу Ягу. Называется Корновидуй. C'était la nuit, et dans la maison de Pierre, tout semblait si calme. Pourtant, là-bas, du côté du toilette, un petit bruit peut-être. Un petit bruit peut-être. Cornefeugnette, ah le chapin,
Oh, le scélérat! Oh, le cafard à lunettes! Osez me jeter dans la toilette! Moi, la sublime, la magnifique, la grandiose Cornabédouille! Mais il va me payer cher, ce trou de balle de verre de terre. Oui, je vais sérieusement m'occuper de toi, mon mignon. Quelques instants plus tard, en plein cœur de nuit, Pierre se réveilla dans son lit. Oh zut, se dit-il, encore envie de faire pipi. Dans le couloir, la porte des toilettes était entr'ouverte et des empreintes mouillées menaient jusqu'à la cuisine. Pourtant papa et maman dorment paisiblement, et papy et mamie ronflent tranquillement. Bizarre, bizarre, se dit Pierre en poussant la porte de la cuisine. Pierre inspecta dans le grand armoire. Personne. Ouvrit le grand placard. Personne. Vérifia tous les tiroirs. Personne. Alors, poil de moustique, on cherche quelque chose? Pierre sursauta. La sorcière Cornebidouille le regardait sévèrement. Ah, chapin à lunettes, tu croyais d'être débarrassé de moi? Crois vraiment que tu peux prendre un imbécile? Eh ben, oui, madame la sorcière, répond Pierre en souriant. Petit emprunton, je veux te compresser, t'écraser, t'écrabouiller. M'écraser? Mais vous êtes aussi minuscule, comme d'un caca de libule. Comment? Ben, aussi microscopique comme un pipi de moustique. Comment? Ben, aussi ratatiné qu'un vieux poil de trodonné. Comment? Furieuse, Cornebidouille semblait bouillir comme une vieille marmite. Puis elle s'écria « Vengeance! Vengeance! Vengeance !» Elle se mit alors à grandir, à tellement grandir que Pierre se sentit pour le coup trop petit. Oh oh, montre à la caméra, je pense qu'il y a des... Cornebidouille tendit alors un doigt vers Pierre qui se retrouva aussitôt immobilisé sur sa chaise, les deux bras collés sur la table. Que dirais-tu, fesse de moineau, d'une bonne soupe à ma façon? Non, je veux pas. Elle pourrait te transformer, voyons, un dindon? Non, j'en veux pas. Un limaçon? Non, j'en veux pas. Un potiron? Oui, c'est ça, un potiron. Non, j'en veux pas. Eh bien, tu as tort, tête de buteur. C'est délicieux, le potiron. Tellement délicieux que tes parents pourront te découper, te cuisiner et t'avaler. Il n'est pas un petit Cornebidouille. Non, non, j'en veux pas. C'est lui. Trop tard. C'est lui. Oui, c'est lui. Trop tard, face de lézard. Et assez discuté. La géniale Cornebidouille doit se mettre au travail. Et Cornebidouille fit apparaître sur la table toute une tasse de... C'est quoi? D'ustensiles et Non. des flacons. D'ustensiles. D'ustensiles et des flacons bizarres. Puis il se mit à cuisiner en chantonnant. Du hachis de vers de terre, des poils de dromadaire, des moisis de camembert et des tritons. Berk, fit Pierre en grimaçant. Vert que. C'est ce que je dis. Mais t'as pas fait assez. Ah, fort. c'est bon. Oh. Hum. Mais Cornebidouille poursuivit. Des langues des gargouilles, du crachat de grenouille, et un zeste de fripouille, et un joli serpent. Birk, mais c'est dégoûtant. Oui, répond Cornebidouille en jubilant. Délicieusement dégoûtant.
Et elle approcha son énorme cuillère, tout en pinçant du nez de Pierre pour lui faire ouvrir la bouche. « Attendez !» dit Pierre en étouffant. « Votre soupe, ce n'est pas un vrai soupe de sorcière !»« Ben, comment ça ?» fulmina Cornebidouille indigué. « Mais je suis championne en soupe dégoûtante. » Oui, assieds-toi bien, c'est dur. « Ben non !» répondit Pierre en faisant mine de réfléchir. « Il manque des pots de gambettes. »« Ah bon ? Des jeux de vieilles chaussettes. »« Ah bon ? Des poils de barbichette. »« Ah bon ? Oui, oui, poursuit Pierre. Goûtez vous-même et vous verrez. » Et Cornebidouille, offusquée, goûta conscieusement sa soupe. Aussitôt, elle devint toute rouge et commença à se ratatiner, puis à s'arrondir. « Cornepitouflette, il m'a encore eu, voilà que je me petit rends au secours !» gemit la sorcière dans le cri étouffé. « Bien fait pour toi, vieille vipère! Et maintenant, tu vas y aller prendre l'air. » Et Pierre transporta le corneille-tirouille jusqu'à la fenêtre et le fit rouler dans le jardin. Le lendemain matin, Pierre fut réveillé par la voix de sa maman. « Oh, venez voir tout le monde! Il s'est passé quelque chose d'extraordinaire. Un petit rond a poussé dans le jardin. » « Oh, il a un drôle de trombine, remarqua le papa de Pierre. On dirait qu'il nous regarde, ajoute le grand-père. S'il vous plaît, parlez, je suis sûre qu'elle le ferait, instanta la grand-mère. Eh bien, trombine ou pas, ça fera un excellent soupe pour ce soir. J'espère que notre Pierre y prendra, n'est-ce pas, mon chéri? Et voilà. Et maintenant, oh, mais si. Parce qu'il dit non, j'en veux pas à la fin. Ah oui, c'est fini. Allez, bisous à tout le monde. Mais on peut rien. Bisous, bisous.